Город Лысьва, баня Фрейм, в которую поставили мою печку, и я ее буду готовить к запуску. Каркасная баня Фрейм на стадии строительства. Какая красота! Комната отдыха. Стоит моя печурка смонтированная. Ее топили. Одна зона. Имеется второй этаж. Здесь будет два зонированных помещения. С этой стороны будет как бы спаленка. Есть небольшая перегородочка. Стоять кровать с видом сюда. А здесь будет кабинет. Высокий потолок. В общем, Фрейм здорово. Здесь у нас получается душевая. Будет стоять две душевых кабинки. Скамеечка. Дверь потом переделают. И моя печурка, ее без меня уже топили. Сейчас я ее подготовлю, заложу камень как надо, установлю распределенную подачу воды. И мы протестим эту супер печку. Камни все помыты. Сейчас будем их укладывать. Заказчик сидит. Ренат счастливый заказчик, обладатель этой печки. Как-то он уже топил. Было дело. Было дело. Я всегда в своей печке стараюсь сам монтировать и показываю заказчикам, как ее надо эксплуатировать. Хотя эксплуатация очень простая, но есть моменты, которые надо понимать, какой режим горения, как топить и так далее. Все просто, но надо все равно, чтобы сам заказчик это увидел, потому что по-другому не получается, чтобы было понятно. И также самому заложить каменку. От этого много зависит. И сам камень какой подобрать. Потому что наглядно это не объяснить. А от закладки камней в каменку зависит очень много. Зависит очень много от самой печки. И также от камня, который будет уложен в каменку. Печка у нас здесь готова. Здесь такой красивый камень. Красный кварц. Все готово. Идем запускаться. Ох. Запуск произведен. Супер.